Здравствуйте, дорогие друзья и подписчики моего канала. Сегодня необычное видео, не про розы. Сегодня видео про море. Мне очень много просто друзей пишут в личные комментарии: ну снимите хоть раз море, Олечка, ну вы же там часто бываете, друзья. Я не часто бываю возле моря, но снимаю. Сегодня я пошла отдыхать с ребенком. Нахожусь пляж Аркадия. У нас сегодня чудесная солнечная погода. Вода морская 23-25 градусов тепла. Вот. На этом пляже сейчас очень все поменялось. Всю жизнь сюда хожу на этот пляж, но очень много всего поменялось в лучшую сторону. Пляж Аркадия такой, какой он есть. Туристов, море приезжих, отдыхающих, детей. Очень много всего тут настроили, добавили. Показываю вам синее море. Кстати, такой вот, где моя дочка купается, а-ля детский пляж. Все детки, которые боятся глубины, им тут не вылезти с этой лужицы. И такие все счастливые. Покажу вам море сегодня мутное, много тины, много медуз, но теплое. Можно купаться. Вот такое оно синее море. Так люди отдыхают. Очень много туристов, итальянцев, немцев, французов даже слышала. Вот там дальше, где пирс, вот чуть дальше, вот там вот. Вот у нас обычно стоят рыбаки, ловят рыбу. Кстати, когда-то я там ловила рыбу. Очень ловился хорошо бычок, кстати. Вот детская лужица, где все купаются. Лиз, ну как тебе? Нравится? Ну что делать? Это же вода. Вот, друзья, вот такое вот мини-включение. Очень шумно, но это же пляж, правильно? Вот лето, люди все, вот прям все здесь, все на море. Все отдыхают. Ну что ж, я выполнила, друзья, вашу просьбу. Если получится, сниму еще фонтаны. Очень красивые у нас в Аркадии, поющие. Там с разными цветовыми подсветками. Если получится, сниму для вас это видео. Если хотите, пишите в комментариях. Я выберу как-нибудь время и сниму. На сегодня, друзья, все. У меня садится телефон. Прям 5% осталось. Вот, на последнем вздохе.